Ёлки-иголки! Да где же... Ну, это не то, это не то. Вот они. Какие-то они не свежие. Ты что, варить собрался? Сейчас такой фестиваль устроим. Ты куда это? На улицу? Мы же фестивалить собирались. На улице холодно. Давай прямо здесь. Дома? Это же... Да какая разница? А сюда бросать будем. Нельзя взрывать хлопушки дома. Или там внутри чего-нибудь. Ни в коем случае не используйте просроченные хлопушки или петарды. И самое главное, Никогда не взрывайте петарды без взрослых.